А мне не досесть. На корточки сядь. Не отрывая пятки. На корточках? Нет, надо сесть, не отрывая. Ну покажи, можешь так хотя бы? Шаклон. Ну, ты пока что ты не звонишь, я не понимаю, что ты делаешь. Вот так вот. Понятно. Сидим и вот так разговариваем. Ясно. Фух, вот что с ней делать, скажи? Тогда я не буду на громкую связь ставить, я буду с ней разговаривать. А как мы поймем, что ты с человеком говоришь? Я покажу.